Ребята, родились 18 июня. 31 июля можно уже забирать. Два красных котика забронированы. Осталась свободная. Вот эта кошечка, черный солид. Имя пока еще не придумали. Такая веселая, хорошенькая. Лоток ходит на полу древесный. Мясо тоже кушает. Молока много у кошки. Кормим кошку хорошо. Любит сердце свиное. И отварную печеночку. Все черненькое. Хвостик толстенький, лапки толстенькие. Вот такая. А братья ее спят. Проклистогонили сегодня. У котят нет настроения сегодня общаться. Да. Такой безмятежный сон. Ну, хорошая кошечка. Очень интересно. Такая похожа на толстенького бурундучка. Это тут спит ее братик. А это кошечка Шанель, черепахового окраса. Она свободна.